Простуда прошла 3 недели назад, температуры нет, насморк прошел, но кашель остался. Вы уже перепробовали все сиропы из аптеки, народные средства, мед с молоком, а кашель все не проходит. И вот здесь начинается самое интересное. Большинство людей в этой ситуации совершают одну и ту же критическую ошибку. Меня зовут Александр Галушкин, я терапевт и нефролог с 17-летним стажем. И сегодня мы разберем, что делать с затяжным кашлем. Важно понять главное. Кашель – это не болезнь, это симптом. Более того, это защитная реакция организма, способ очистить дыхательные пути. И если кашель длится месяц, 2 или 3, это уже сигнал. Организм пытается вам что-то сказать. Сегодня вы узнаете, почему кашель может задерживаться надолго. От безобидных причин до серьезных. Когда можно справиться самостоятельно, а когда нужен врач. И какие действия могут навредить. Начнем с основы. Какой вообще бывает кашель? Влажный или продуктивный с мокротой. Обычно он проходит быстрее, потому что бронхи очищаются таким образом. Сухой или непродуктивный без мокроты. Именно такой кашель может тянуться месяцами. И этот кашель достаточно сильно изматывает. В норме кашель должен пройти после простуды в течение 3 недель. Если он беспокоит вас месяц и больше, здесь пора действовать. Первая причина банальная, но очень частая – сухой воздух. Отопление зимой, кондиционеры летом, слизистая пересыхает, становится более чувствительной и появляется кашель. Что здесь делать? Во-первых, необходимо обеспечить нужную температуру в помещении – 18-22 градуса. Затем нужно позаботиться о влажности. 40-60% – это идеально. Регулярно проветривайте помещение. Используйте увлажнитель воздуха. А что делать, если его нет? Здесь вам помогут влажные полотенца на батареях, и также емкости с водой под батареей. Пейте достаточно много жидкости. Примерно 30 мл на килограмм массы тела. Более половины должна быть чистая, негазированная вода. Иногда увлажнения и приема жидкости достаточно, чтобы кашель прошел. Но если вы все это делаете, а кашель остается, идем дальше. Вторая причина – постназальный затек. Слизь из носа и пазух стекает по задней стенке глотки и постоянно ее раздражает, даже если насморка как будто нет. Кашель при этом усиливается лежа и есть желание прочистить горло. Подтвердить эту причину может только лор-врач. Именно к нему и стоит обратиться. Третья причина – это атипичная инфекция, например, микоплазменная инфекция. Она часто вызывает длительный кашель без высокой температуры, и здесь необходимы уже антибиотики. Но обычные антибиотики здесь неэффективны. Нужны анализы и правильная диагностика. Кашель держится неделями, есть слабость, а стандартные средства не помогают. В этом случае необходим осмотр терапевта или пульмонолога. И, наконец, самая серьезная причина – это хронические заболевания. Если кашель длится более 2 месяцев, он может быть проявлением бронхиальной астмы, хронической обструктивной болезни легких или других заболеваний легких, а также проблем с желудочно-кишечным трактом. Да, вы не ослышались. Кашель может быть вызван, например, гастроэзофагиально-рефлюксной болезнью, когда кислота из желудка начинает раздражать дыхательные пути, попадая в них. Здесь чаще кашель беспокоит по утрам, есть изжога, кислый привкус, кашель усиливается после еды или в положении лежа. Это повод проверить желудок. Ну а теперь самое важное. Когда нужно срочно идти к врачу? Если кашель не уменьшился через 3 недели или он длится более 8 недель, если появилась кровь в моче, это грозный симптом. Если повысилась температура или появилась одышка, свистящие хрипы, если появилась сильная слабость и потеря веса, любой из этих симптомов повод для визита к врачу. И еще одно важное предупреждение. Не принимайте противокашлевые препараты самостоятельно. Они подавляют кашлевой рефлекс, и если при этом есть мокрота, она будет скапливаться в бронхах. Это прямой путь к развитию осложнений, бронхиту, пневмониям. Итак, давайте подытожим. Первое. Увлажняйте воздух и пейте достаточно воды. Второе. Кашель до 3-4 недель после простуды – это абсолютная норма. Вот больше 8 недель – нет.
необходимо обратиться за медицинской помощью. Третье. Следите за тревожными симптомами, которые мы назвали. Четвертое. Не занимайтесь ни в коем случае самолечением. Пятое. Если кашель длится больше месяца и не улучшается, обратитесь к врачу. Затяжной кашель не приговор, но это сигнал, который нельзя игнорировать. Берегите себя и помните, вовремя обратиться к врачу – это не слабость, а разумная забота о своем здоровье.